В субботу, 11 февраля, в военном городке Костерево-1 в 20-градусный мороз состоялось собрание жителей по вопросам работы котельной и низких температур в квартирах и школьно-дошкольных учреждениях. Жители подготовились к собранию основательно, запаслись транспарантами и надеждой на то, что их услышат и смогут им помочь. На собрании присутствовал Виктор Николаевич Тараканов, генеральный директор управляющей компании «Компал-ДУ-1», которая обслуживает военный городок. Одним из раздражителей для господина Тараканова стала камера районного телевидения, на которую он набросился с кулаками. А то, как он общался с жителями городка, вы теперь можете увидеть в социальной сети YouTube. На собрании по просьбе жителей присутствовал и глава муниципального образования города Костерево Александр Михайлович Гончаров, к которому люди обратились за помощью. Я получил от РЭУ три письма, что они недополучают денежные средства от услуги, которые оказывают в Костерево-1. Мы им написали письмо и вчера в глаза сказали в присутствии областного руководства: за свою некачественную услугу собирайте денежные средства сами. У нас насколько хорошо в Петушинском районе тепловые сети обслуживают, но деньги не доверяют управляющим компаниям, собирают сами. У них везде организованы расчетно-кассовые центры и в Костереве, и через почту, и через Сбербанк. Но РЭО сегодня, они приступили только осенью. Им тяжело сейчас развернуться, организовать эти дополнительные кассы, делать расчеты, начисления. Этот вопрос, может, к следующему отопительному сезону решат. На собрание приехал и глава Петушинского района Виктор Борисович Шурыгин, который попытался объяснить жителям полномочия муниципальной власти. На контроле это в департаменте ЖКХ. У вице-губернатора с Конышевым я тоже сегодня разговаривал. То есть все озабочены. Вот эта проблема с передачей полномочий и собственности, вот, к сожалению, она вас так коснулась. Но то, что про вас никто не думает, это не так. Когда у вас были проблемы вообще с наличием мазута, Александр Михайлович говорил, что мы подключились, и наши тепловые сети, наше районное предприятие выручило и дали в долг мазут, для того, чтобы отапливали ваши дома и наши учреждения, это и детский садик, и школа. Мы же еще почему мы в том числе и держим на контроле, потому что это наше учреждение. Мы, более того, комиссионно выезжали, комиссия была, составили, пытались найти какие-то пути выхода, но, к сожалению, на данный момент проблема упирается в топливо, в качество топлива. Знаете, пробовали и давление повышать, но при этом сети не выдерживают, сети начинают лопаться. Поэтому выход один. И сейчас, вот которые подошли 2 бочки мазута, мы очень надеемся, что это качественный мазут, и температура все-таки поднимется на выходе из котельной до 75-80 градусов. Жители городка Костерево-1 просят помочь им и обеспечить нормальное отопление в домах, школе и детском саду. В квартирах жителей кирпичных домов со включенными круглые сутки обогревателями температура не превышает 14-градусной отметки, и в панельных домах 10-градусной. А в школе и детском саду всего 8 градусов. Причина в том, что Министерство обороны протянуло время и поздно передало котельную РЭО город Владимир. РЭО, который является филиалом Нижегородской компании, находящейся под эгидой Министерства обороны. По Владимирской области ей было передано 56 котельных, и, естественно, за неделю до начала отопительного сезона РЭО чисто физически не успевала подготовить котельные к отопительному сезону. Котельная в Костерево-1 построена в 1961 году. Из-за передачи осенью на ней не проводился плановый ремонт. Еще одна причина – в некачественном мазуте, на котором работает котельная. Из-за этого постоянно засоряются форсунки. Также на котельной нет запаса мазута, и приходится топить котельную, как говорят в народе, с колес. Поэтому часть тепла приходится пускать на разогрев цистерн с мазутом. Температура воды на выходе с котельной 60 градусов, а по ГОСу должна быть не менее 90. Поэтому температура батарей в квартирах поддерживается такой, чтобы не разморозить систему отопления. Глава города и рад бы забрать котельную на баланс Костерева, но решение данного вопроса требует времени, так как военный городок все еще в собственности Министерства обороны. По мнению главы города, решение проблемы есть. Ввести эту котельную и военный городок в федеральную программу Министерства обороны, провести туда газопровод и поставить газовую котельную. На собрании жители подписали письмо, адресованное губернатору Владимирской области Николаю Владимировичу Виноградову, с просьбой помочь в решении вопроса о передаче военного городка Костерево-1 и котельной в собственность города Костерево.
Глава Костерева готов принять городок на баланс в ближайшее время, чтобы успеть подготовить его к следующему отопительному сезону. А то, как решится эта проблема, мы с вами увидим в будущем. Надеемся, что не в далеком. Илья Коновалик, Андрей Эйзнер, Петушинское районное телевидение.